10 часов вечера в Аликанте, а мы продолжаем работать. Почему так? Потому что общаемся с клиентами не только с Европы, а с Америки и Канады в том числе. Напоминаю, что мы делаем временную защиту для украинцев, помогаем в этом недвижимости и тому прочее, все по ссылке в описании. И разница 6 часов у нас с Америкой и Канадой, а бывает даже 8 и 9. И поэтому подстраиваемся всегда под клиента, максимально адаптируемся, чтобы вам было комфортно. Временная защита в Испании, недвижимость Коста-Бланка, по ссылке в описании.